Всем привет! Сегодня мы будем с вами готовить вареники с клубникой. Ко мне пришли мои помощницы и будут мне помогать. Итак, начнем. Для вареников нам понадобится кефир, яйца, сахар, сода, щепотка соли и мука. Будем делать тесто. Я буду делать на литр кефира, потому что нас очень много. В кефир добавляем чайную ложку с горкой соды. И перемешиваем. Сода погасилась кефиром, добавляем щепотку соли, совсем немножечко. 3-4 ложки столовых сахара. И 2 яйца. Все хорошо перемешиваем. Муку сколько добавлять? Ну, где-то, наверное, килограммы понадобится на какое количество. Это сколько войдет. Все зависит от муки. А вот мои помощницы, пока я делаю тесто, нарвали клубники. Теперь вымешиваем тесто до густого состояния. Сейчас еще немного подмешаю и выложу на стол. Буду там вымешивать. Все, тесто я вымесила. Теперь сейчас его оставляем на расстойку, чтобы оно отдохнуло минут на 20-30. Оно не должно быть забитым, а вот таким вот эластичным, мягким. Все, сейчас оно постоит 20-30 минут и будем мы лепить варенички. Тем временем, пока стоит тесто, мы подготовим клубнику. Убираем хвостики, моем и режем, так как клубника не маленькая, режем ее на маленькие кусочки.
минута прошла, может чуть больше. Теперь его обмяли, разрезаем на... И режем на небольшие кусочки. Теперь делаем, разминаем вот так вот тесто. Добавляем где-то пол чайной ложечки сахара. В сахар я добавила немножко крахмала, чтобы не вытекало. И ложим клубничку. Ого, бегемоты будут против. Нужно очень хорошо слеплять края, чтобы не повытекало. Наши спалины порастекаются, мамины нет. Все, зову девчонок, чтобы они мне помогали. Вот так. И Мастер-класс. вот так вот потом заворачиваешь еще. Мастер-класс, как делать вареники. Честно, я хренею. Да. Какой он должен быть? Какой? Зеленый. Невозможно вообще ничего не делать. Почему глянь на наши? А с одного и того же теста. Почему-то мои тоже падают. Не, ну вот это ты меня... Ну, нормальный. Ну, нормальный. Это что? Боже, А что это чей-то? А, ты Дашкин? даже нас с тобой Я убили. умею делать, но, блин, ну это... Ну, ничего страшного, все, ну, надо учиться, девочки. Мама, вы уверены? Вы плохую идею затеяли. Очень плохую, мам, я не Я понимаю, завидую зачем. сейчас Рыжику. Я завидую сейчас тем, кто на комправде. Ну, вообще людям. Да я ему говорю, поехали, поехали, они не хотят. Лучше бы место клубники, Да я реально... вообще, я Не, вам лучше уже бы второй место день говорю. клубники реально поехали на комправде. Нет, я вареники, здрасте, ну, за все лето не пахнет, за сезон Так а что не ты дома не сожрать. делаешь? Где тебе клубнику носить? Да что вы говорите? Ты сколько ее же туда брала? 2 раза. Ну, А я вообще ни разу не делала. Я ее подняла. сильно тонко не раскатывай, Даш. У тебя муки там нет. Вот как ты его сейчас отберешь оттуда? Как? Мам, ну... Ну, пойдет. Тихо, тихо. А где ваши, мам, покажите? Вот он и вот. Да нормально у вас. Хорошо края главное. Все, мы сейчас быстро поставим воду, чтобы они не успели распасться. Сразу их будем варить. Боже, честно, мне кажется, пацаны скажут, хозяйки с вас никудышние. Но это не за А мы меня. скажем, что это все мама делала. Ха-ха-ха. Не Нет. простят. Не, мама нормально делает. Я просто, Понятно. я это первый раз делаю. А, нет, с мамой один делала, один. Один вареник? Я пельмени красивые делаю, а вареники фу. А Потому пельмени, что да. это надо формочку делать. Так, Тоже место еще. насыпь сюда муки больше. У меня мама тоже такие пухленькие, красивые делает. Я, ну что тут? Что это за горбик? Сварятся будет нормально. Что это за горбик? Друг на дружку их ложить нельзя будет. Да, на стол ложи лучше рядышком. И главное муки туда. Потому что послипаются. Ладно, Даша, да. Рабыша есть. Что делать? Хорошо, Рабыня сама есть. себе, я надеюсь. Девчонки, учитесь. Ну, у вас дети потом будут. Она, А я она детям- за съемку Не, тут я детям, рассказывает. знаете, что А. скажу? Я детям скажу, Идите к бабушке, да? иди к папе. Или иди купи. Дам денег, скажу, иди купи. По-братски. А, не, Лиза вообще самый нормальный вариант придумала. И к бабушке. Кстати, я тоже так скажу. К вам будут приходить, мам. Ну а что делать?
Жизнь такова, что делать. Скажу, бабушка просто вкуснее меня готовит. Ты же невкусное есть не будешь. А потом, девчонки, это кто-нибудь заворачивайте Нет, вот это так не я. еще, вот так вот делайте. Я нормально А, это заворачиваю. на меня, Это до шутки. Я вот нормально заворачиваю. Нет, я вообще любить не буду, я так понимаю. Вы сами захотели, мам, как Нет, я имею в виду, что я за вами не успеваю. Кружочки делать. Лизонька, Ну я его расширяю. ты расширяй края. Вот так, когда вы делаете, девчонки, вы вот так вот прижали в муке, потом берете вот как Поля. И вот старайтесь не Я так- середину. Я просто пекарь, поняли? Не, Учитесь, я с- Поля, я с тихо. Поля, не середину, не середину, а вот так Ну, а краешки. я краешки, что Типа же? края толстые, а середина уже сейчас порвется. Убери пальцы с серединки, края вот так вот пройдись по краям. Вот. И все. Блин, Тут сахар не забывайте. сейчас не положим. Ну, сейчас не все положим. Этим Я пацанам. клубника вылезу. Небось, все вылезает у тебя там. Да? А что? Полина! Досточку я принесла, ничего. Что ты так кричишь? Полина, а вот так вот делай еще защитки. Так а я как делаю, мам? Ты так делаешь? Да. Молодец. Ты нормально дашь, а главное, чтобы он не распался. Главное, чтоб... Ну, понятно, распадется. Ты будешь тесто есть тогда? Тоже надо. Я клубники так потом туда добавлю к Он тесту, еще да. в ведро. Да ладно, они потом все Да, для перемешают. фотографии надо быть красивее потом. С интернета. Не, Красивый. Там еще. Да, мягко сильно. Вообще не буду. ну для пельменей делается жестче. Ну, Когда Таня делает на варенке, у меня получается там косичка. Косичка ее. ну, для несладких. Не, ну можно мукой забить, но я хочу, чтобы не мягко. Когда забиваешь, тесто начнет. Ну да, оно ж просто, да, с ним тяжелее работать, но зато оно И на будет вкус. сбитая, побитая я. Полина, где твои защиты? Это ты только что положила, я видела. Ну, у тебя там съемки будет на полчаса чисто готовки. Ну, зато нормально. Там, где я, говорит, срежу. Это что, все видео срезать, да? Там, где ты... И снимать в холодильнике, да? Мама, что такое? Да, некрасивый. Да. За вами я говорю, нет. Мама, мой сколько. Хорошо, это надо более, что-то у меня герой стал. А почему не пишешь туда? Дальше, дай. Да вот так смотри, еще раз потом придешь, вообще будет идеально. Как ты сказала, тоже черешня. Очень тоже вкусно. Черешня. Ну, черешня. Да, она вообще еще золотая. Боже, мы тут скоро в руках запутаемся. Особенно с Полиной, да, Полин? Я ж вот так вот делаю. Тихо. Тихо. Она сбивается с мысли. Что, зачем ложить, да? Оля, а там вообще добавишь еще пару штучек клубнички. Он у тебя пустой будет. Жидкость не гребите снизу, берите клубнику сверху, чтобы еще поставишь. Боже, Все 3 лапы проделай, будет это. Я ж все люблю свет. Там у тебя дырка. Что там было? Нитки. Будешь
Зашивать? То есть она тонко раскатываешь, Башур. Это что? Почему там тесто у тебя? Вот таких вот налепили. Спасибо моим девчоночкам. Страшилок. В подсоленную воду, когда она закипела, закладываем вареники. И варим их минут 8. А ну, скажите. Нормально? Да. Вкусные? Да. Можно укладывать? У нас спрашивать надо, как понагрела. О, сейчас я всех отмечу. Всех, вон все.